Отопительно-варочная печь-камин Дюваль, Франция. Данная печь-камин производится в варианте мощности 12 кВт. Данное изделие имеет вес 77 кг. Габариты изделия. Высота 80 сантиметров, глубина 48, ширина 89. Данное изделие может отапливать помещение воздухом, а также приспособлено для приготовления еды. Оснащена вверху 3 чугунными разного размера комфорками съемными. И в левом варианте в данном случае расположение дымохода. Диаметр дымохода 130 мм. Данная печь-камин может работать как на дровах, так и на угле. Непосредственно дрова загружаются в правой части в дверку. Размер топки, габариты 38 на 32 на 24 сантиметра. Данная топка оборудована стеклом для контроля процесса горения. Размер стекла 17 на 17 сантиметров. Вес изделия 77 кг. Справа загружаем дрова, они сгорают на чугунных колосниках, зола осыпается вниз в зольник. Далее тепло, которое образуется в процессе горения, движется влево и разогревает духовку. Духовка двухсекционная, размерами 41 на 28 на 44 сантиметра. В духовке можем готовить пищу, разогревать борщ и прочие вкусности. Также данная модель оснащена ящиком для хранения и сушения дров в нижней части данной печи. Туда мы можем загрузить некую порцию дров и произвести их сушку, собственно говоря, подготовить для следующей загрузки в саму печь-камин. Данный агрегат есть в наличии у компании «Тепло без газа» и может быть установлен в ваш дом под ключ. Оплатить можно наличный расчет, безналичный, кредит, рассрочка, наложенный платеж. Обращайтесь, всегда рады помочь.